Привет, мам, ну как ты? Не холодно хоть? А ты отвечаешь спасибо, заботишься, дочь. Да, дорогая. Ведь лучше поздно, чем никогда. И погрустнели немного ее большие глаза. Мам, я не плачу долго. Дочь, мне все равно. Твоим не хочу быть долгом, когда на душе темно. Спасибо тебе, родная, я снова хочу любить. Весь мир без конца и края, любить и собой быть. Зачем ты в душе носила эту тоску и боль? Я же люблю и любила тебя, как ты есть. И боль, все настолько сложно, но сейчас и совсем легко. Будь только осторожным и одевайся тепло. Не кури и подруг не слушай. Отпусти все, что гложет в груди, и ты знаешь, как будет лучше. Из души меня отпусти. Отпускаю, мамуль. Спасибо. Я так сильно тебя люблю. И увидел сквозь стены и мысли тебя, да, ты там, в раю. Я спокойно, мамуль, мама. Уж 3 года не говорю слов, что ребенком 100 раз на дню повторяла. Мамулечка, мама, люблю. И вновь. Мам, ну как ты? Уже лучше. Мне хорошо, поверь. И проскользнул сквозь тучи образ открытой двери. Мам, ты уходишь? Да, дочь, мне пора по делам. И я легко отпускаю и про себя шепчу слова, что ты, конечно, услышишь. Мамулечка, мама, люблю.